Жили-были мыши и тени, и стуки в стену. А тут богиня пришла. Всех их очень потревожила она. Теперь или стуками теням место новое найти, или богиня оттуда уйти. И тени далекие, из чужой страны тоже пришли. И вы уходите туда, откуда пришли, к богине дорогу забудьте. Лучше дома у себя побудьте, кого хотите подоить. Энергию дармовую получить. Ищите там, где сидите вы, где растут пальмы и декоративные цветы, где соленое море волны гонит вдаль, где пустыня и печаль. А богиня пусть новую, счастливую входит в жизнь, где есть все, и все, что делает красивой и счастливой жизнь. Только ангелы светлые крыльями осенят тебя, и убежит в болото, дрожащая от страха тьма. И херувимы с серафимами гимны Богу поют. И где бы ни была ты, тебе рады дать приют. Вселенная твоя на ручки тебя взяла и в будущее прекрасное понесла. И песенку веселую поет. Пусть веселится, радуется весь честной народ. В нужное время нужные деньги пусть идут. Хорошие вещи, здоровье, настроение придут. Посылает нам Вселенная везение. Пусть бегут в соленое море привидения. Нужные люди, информация придет. Все быстро уляжется и плохое уйдет. Качает вьюга заснеженные леса, и слышно птица кричит, наверное, сова. Может, просто хвостом помахала лиса. О чем поет вьюга песню всегда? И даже не нужно идти в гум, и убаюкивает нас ее тихий шум. И пусть огонь в очаге трещит, и мышка больше не пищит, а кошка моет ухо на крыльце. Что это значит? Может, это к весне? Пусть уходят от нас крыс и мышь, пусть Новый год заходит. Он еще веселый, малыш. Пусть уходят тени тьмы, они боятся нашей крепкой метлы. И стуки по ночам бегите прочь. Пусть будет тихо и спокойно наша ночь. Пусть ангелы бегут, берут свои звучащие чаши, наполняют благодатью души наши и угостят нас эликсиром жизни, чтоб жить и шагать легко по жизни. Теперь мы слышим, ангелы поют за окном. И так нам уютно в доме сидеть вдвоем. В шуме ветра и пения птиц летит к нам энергия жизни. Блиц! Я слышу ангелов песнь хвалебную Богу, и стук Господа в дверь у нас на пороге. Открой ему дверь сердца своего. И благодари Господа своего за то, что я есть, ты есть, здесь и сейчас мы творим наше я. Сегодня ты и я, и мы есть единое с ним. И он нам дает все то, что нам надо, и все к нам скоро придет само. Просто жди, оно уже здесь. Только руку к нему протяни. Та-дам! Шикарно, солнце. Великолепно. А, да.